Всем привет, дорогие подписчики, с вами Зерн, и сегодня мы играем в игру Террари. Так, сейчас создадим мир средний, назовем его Зерн ТВ, либо просто Зерн. Сейчас он будет создаваться. Создаются тут пещеры, замок. Много чего создается. Я зашел на старый перс. Ну, я играю сейчас примерно 15 минут уже. Ну вот сейчас начал снимать видео. Я уже сделал себе броню, шлем. Ну и у меня есть еще много вещей. Так. Уже почти создался. Что долго создается мир? Никогда так долго не... Вот все. Мир создался. Сейчас заходим на него. Сейчас будем строить дом очистим территорию и начнем строить дом эта игра почти такая же как и майкрафт как тут все от третьего лица тут есть пещеры есть верстак, есть печка все есть вот неудачно какой-то у нас мир получился мы сейчас сломаем все рядом все что нам не надо то есть деревья очистим территорию чуть-чуть и все и будем строить дом так у меня уже дерева много один стак тут стак в Майнкрафте а стак это 64 а тут стак 250 вещей Вот эти все деревья нам вот до сюда надо будет очистить сейчас. Так, вот у меня уже есть лук. И, кстати, меню открывать на Escape. Вот у меня есть э, шурикен, или как он там, не, не знаю. Золотой сундук есть, есть звезды. Из этих звезд, если 10 штук набрать... Будет ману вот здесь. Потом я наберу, я уверен, что в этой серии я наберу, и мы сделаем. Есть тут такие мечи, ими стреляться можно. Я потом покажу. Есть зелье, есть гели, из гелия делаешь факелы. Так, сейчас сделаем 4 липких э, факела. Надо еще бомб сделать, но у меня пока что мало геля. Так. Вот у меня есть еще грибы 7 штук. Есть бомбы 19 штук. Есть копье, это самое главное. Ну есть, конечно, намного лучше копье. Но это тоже хорошее. Сейчас будем вместо этого. Сейчас все поставим аккуратно. так вот. вот так вот вот все вот так удобно будет, я думаю, для меня. Мы сейчас уже деревья порубим все и все. Тут деревья долго рубятся. Ну если я возьму лучший топор, но у меня пока что еще нет, у меня только у меня Слитков очень мало. Так. Кстати, тут нету угля. И в печке переплавлять легко. Просто буду тут, будет э, руда. Просто кругло. И можно потом просто делать слитки. Вот сейчас я вам покажу такое. Вот. Это копье было. Я еще и меч лучше. Он теперь у меня железный. Но это еще не очень хороший меч. У меня есть золото. Я потом сделаю еще золотую броню. Но потом буду лучше делать. Так, сейчас достанем копье и будем убивать. Он какой хор хорошее копье. Вот, все мы убили слизня и получили гель. Я сначала хотел снимать террарию с модами, с модом, чтобы там были разные, разные зомби там всякие, циклы там были. Ну, и я не, я не смог скачать, у меня она почему-то не пошла. Ну, и я скачал простую. Сейчас начистим вот, территорию нам. Надо будет потом умереть и посмотреть, где мы возрождаемся. Так. Вот, почти, всё, почти половину сломали. И тут быстро все ломается. Никак в Майкрафте надо ждать, как кубы сломается. Просто один удар и все еще и сломалось. Вот сейчас еще руду соберем. Нам повезло, что руда есть тут. Вот уже почти все. Вот она ее руда. Вот он, и как я говорила, она круглая. Это железо. Так. Надо будет вот это все очистить, сделать красивый спуск. Но ну, это все я сделаю до следующей серии. Террарию я не очень долго буду снимать. Серии 15, 20. Может даже намного меньше. Может 5. Не знаю, как получится. Потом скоро я буду уже снимать сталкера. Сейчас уже террарию начали, потом после террарии буду сталкера. Вот сейчас мы уже все сломаем и будем строить пол. Все мы все сломали. Сейчас построим пол. Так у меня влага облакнула. теперь надо два, три, четыре. Раз, два. Еще надо так вот поставить. Теперь с другой стороны так же. Сейчас надо поставить вот это. Вот это и вот печь осталась. Вот. Так. Уже сейчас темнеет. Очень быстро. Намного быстрее, чем в Майнкрафте. И это неудобно. Даже еще не, не успел достроить дом, а уже темнеет. Еще была бы вообще хорошая игра, но если бы была бы от первого лица, а это от третьего, так вообще не, охота играть. Так. Вот ставить вот так двери, чтобы сверху обязательно был этот куб любой. Но высоту четыре три блока. Вот все двери. Теперь надо строить высший дом. Так. Высота примерно будет вот такая. Это нормальная высота. Стоп, лагерь. Ненавижу лагерь. сейчас надо еще из эту серию нам надо построить дом три этажа э -э, поставить обои или хотя надо не надо ставить обои нам дерева тогда не хватит либо два это вот надо еще пока будет ночь надо вот это сломать это некрасиво из этого это надо ломать вот Мы будем качаться постепенно. У нас будет все лучше оружие. И не только оружие. Все будет лучше. Броня будет лучше. Это самая первая броня со самая... Ну такая не очень. Так. Это вообще броня не, защища... не защищает? Да. Вот всего лишь броня одна со шлема. А потом самое тренер, броня, это будет где-то 10-20. Тут еще штанов нету. Тут есть только нагрудник, шлем и ботинки. И все. Вот. надо сломать будет верстак. Зря я поставил именно здесь. Так, печка намешается. Надо будет еще сделать красиво пол. Ну, в смысле, сделать красиво, чтобы свет был везде. Это сделать легко. Это все буду делать. Вот все мы все поставили. Теперь я сделаю, пожалуй. Вот я могу сделать себе один слиток железа. И у нас уже их шесть. Надо сделать себе железный лук. Сколько тут надо будет? Надо 10 железа. А у нас пока что 6. Так. Тут вы как видите. Вот сейчас. Вот. Мы сделали 248 обой. надо поставить красивый факел. Думаю, так красиво. И с другой стороны также надо поставить. Сделать еще Так, уже осталось 169. Очень мало. Мне кажется, что, что даже нам не хватит. Ну хотя бы в Тиране есть обои, а в Майнкрафте их нет. Но... Хоть бы были в Майнкрафте обои. Нормально вообще Майнкрафт будет тогда. Интересно. Ну, конечно, есть моды с собой. Но неохота моды ставить, скачивать их вообще. Хочу чтобы сразу же так и было. Так, вот, все у нас закончились. Обои. Сейчас надо их сделать. две нам не хватит да третий этаж не буду делать и второе даже что у нас не осталось дерева а рубить дерево это очень очень вкусно так закончились покила. Сделаем еще. 78. их поставим. Вот так. Думаю, везде светло. А, нет. Не везде. Сейчас сделаю красивее чуть-чуть. Вот так. Будет красиво очень. Вот так вот будет нельзя. бы люстру сделать но там надо золото очень много у меня пока что нету в следующей серии в следующей серии мы пойдем в шахту не в шахту а в пещеру будем копать вниз как раз надо умереть посмотреть где мы возродимся сейчас откроем. Тут. Так, ладно, убираем. Да, у нас еще половина здоровья. os oh, oh, oh.